Председатель комитета Будемный по программе защиты прав потребителей. Дать, дать информацию. В прошлом созыве Громадской Рады значит, была проделана большая работа в части подготовки программа по защите прав потребителей. В результате этой работы нами, нашим комитетом была, в общем-то, сформирована такая программа. И затем, в соответствии с решением, областная администрация, департамент экономики, в общем-то, я закончил разработку. Сегодня эта программа представляет из собой 8 разделов, 38-39 пунктов с объемом финансирования где-то полтора миллиона гривен. Это на три года. Ну, в результате той работы, которая была проведена, этот вопрос включен в областную план экономического развития области, значит, отдельным разделом со сроком исполнения первый квартал. когда мы начали будировать этот вопрос, то чиновники нам ответили таким образом, что вы понимаете, программа-то есть, в смысле проект программы есть. Но мы ее, приняем, мы ее не можем отдать на рассмотрение Комиссия областного совета по той причине, что нет же э, государственной программы. Ну, по формальному, это, по формальному признаку это действительно всегда. Однако, я хочу сказать, что мы имеем примеры, когда э, вот, Днепропетровская область имеет такую программу защиты прав потребителей, Волынская область будет завтра на областном совете принимать такую программу защиты прав потребителей. Тем более, что по объемам финансирования это, ну, я буду сказать, это незначительная сумма. Хотелось бы еще раз обострить и понять вопрос, что сегодня вопрос защиты прав потребителей – это вопрос каждого из нас, каждого из сидящего из нас. Это вопрос э, заботы о нашем потомстве, о детях, о внуках. Это вопрос не сокращения численности украинского народа, а это, по крайней мере, сохранение численности украинского народа. Сегодня э, политический Э, ну, провозглашается и наша правительства по о том, что <связь> защита прав э, человека это одно из главных приоритетов. Это подтверждено э, статьей 42 Конституции Украины. Я не буду говорить о тех э, контрафактах, которые на сегодняшний день есть. Есть примеры того, ну такие примеры мы слышим об этом в печати, по телевидению. В, прошлом, в конце прошлого года, по-моему, в Богодуховской школе отравилось там 27 человек, которые ну, питались в столовой, которые, в общем-то, некачественные были продукты. Я хочу сказать, что примеров таких много. ОБЛСС, вот если так по памяти, то порядка 1200 нарушений, которые порядка 500 штрафов, то есть эти нарушения есть. Это только то, что касается вот отдельно этого вопроса. Хотя права потребителя, они появляются с тех пор, как он появился на белый свет. Я могу сказать, что сегодня система технического регулирования у нас в государстве разрегулирована. К сожалению, те меры, которые были приняты по ликвидации комитета по техническому регулированию, это, это дало... Покажите это еще это раз, Рома, Уши Красивая с... грамота. Которые не допускали прохождения через э, границу недоброкачественных И э, ну, вот даже такой пример. Э, в Европе за прошлый год отмечено на 1,3 миллиарда контрафактных продуктов. Это? это лекарства, это напитки, это да. да, да. Ну, я хочу сказать, что я просил бы областной совет э, обратиться, к, я совет обратиться э, к областной администрации, конкретно к Михаилу Марковичу Довкину, э, с просьбой, чтобы он дал указание о представлении которая уже разработана э, в комиссии э, областного совета. Это первое. И э, второе, я э, считаю, что нашему совету надо обратиться э, к э, премьеру Николаю Яновичу Азарову с просьбой ускорения э, утверждения Украины. Э, государственной целевой программы они решают, Михаил Михайлович так долго говорил. Спасибо вам. Очень интересно. И мы действительно поддерживаем я к сведению тех членов нашего совета, которые в предыдущем. Слазы не работали в предыдущих каденции, И мы поддерживали и будем поддерживать. Я прошу вас согласиться с предложением Михаила Михайловича, действительно обратиться в областную администрацию, обратиться в Кабинет министров Украины по тем проблемам, которые сформулировал Михаил Михайлович. Программа практически готова. И, в общем, я прошу за, за это проголосовать. Кто ну, за то, чтобы поддержать? Наверное, кто против? Кто против? Кто, против? Да. кто против? Нет. Кто выдержался? Нет. Спасибо. Смотрим следующий вопрос.